Мы знаем, что лес очень важен для всей планеты. От него зависит не только жизнь животных, но и наша жизнь. И с каждым годом лесных массивов становится меньше, от чего страдает экология. Если взять небольшие населенные пункты, то здесь обстановка получше, чем в мегаполисах. В Артемовском городском округе лес есть. Также существует и горшинское лесничество, которое занимается выращиванием саженцев и их посадкой. Этим нужным делом занимаются все, от мала до велика. Добавим, что на днях прошел Всероссийский день посадки леса, и руководитель администрации губ губернатора Свердловской области Сергей Пересторонин поприветствовал его участников. И сам вместе с учащимися школьного лесничества «Скворцы» по поручению губернатора Евгения Куйбышева принял участие в акции на территории Уктовского лесопарка в городе Екатеринбург. Акция всероссийская, 40 более чем 40 муниципальных образований области проходит это мероприятие. Проводится оно уже не первый год, очень много народу принимает участие. С каждым годом причем все больше и больше, в основном молодежь по словам Сергея Пересторонина, для Свердловской области такая акция имеет особое значение, ведь Средний Урал – это промышленный край, легкими которого был и остается лес. Поэтому посадка новых деревьев – это создание реальных условий для более комфортного проживания сверловчан, забота об экологическом благополучии региона. По мнению главы администрации, отрадно, что в мероприятии участвуют в основном молодые люди и школьники, которые пришли не по принуждению, а потому что им это интересно. Учащиеся лесничества Скворцы, школы номер 7 города Екатеринбурга и Сергей пересторонин договорились о том, что через 3-4 года им нужно будет посмотреть, что стало с посаженными деревьями. По мнению руководителя администрации губернатора, около 90% саженцев должны прижиться. Всего же участники акции на Уктусе высадили около 200 сосен на площади 0,4 гектара. Во Всероссийском дне посадки деревьев на территории Уктусского лесопарка участие также принял начальник ГОМЧС России по Свердловской области генерал-майор Андрей Заленский. Он признался, что высадка деревьев – это его хобби. Во-первых, у меня хобби особенно заниматься елями, кедрами. И елками. В каком плане высаживать их на территории своих пожарных частей, ну и у себя на территории. Поэтому я каждый год это делаю. Мы уже это сделали две недели назад в городе Екатеринбурге. Нам с Нижней Сес... Сергинского лесничества привезли елочки, и мы их уже высадили. Часть их высадили в честь 365-й годовщины пожарной охраны, которая была 30 апреля. Ну, как бы мы спасаем лес, мы его тушим. Местный, конечно, с лесоохраной. И, соответственно, мы же его и высаживать должны. А со мной сын, ему 8 лет, он Первый раз, конечно, в таком участвует. Но нравится. Считает, сколько посадил. Всероссийский день посадки леса акция организована по инициативе Федерального агентства лесного хозяйства. В Свердловской области в первый год проведения акции около 50 человек посадили несколько тысяч саженцев. В 2013 году количество саженцев измерялось уже тремя сотнями тысяч, а количество участников тысячами. В этом году впервые к проведению Всероссийского дня посадки леса активно присоединились более 40 городских округов и сельских поселений. Среднего Урала.